Короче, мы приехали с пацанами на Киев Карфест. На Эрке. Даня, кстати, я пообещал, что сделает ланч. Да? Сделаем, делаем, сделаем. делаем, брат. Короче, там большая очередь. Пошли вовнутрь смотреть пока. Это, короче, новый проект Саусарта. Четненько. Единственный минус знаете в чем? Да. Короче, как настоящие пацаны взяли по мороженому, не по пиву. Милина, если честно, выглядит прям прикольно. Да, кстати. Ну, что значит? Ну, типа есть две конкурирующие среды типа Харри Дейсон и на деньгах. Прикольно. Но ну, я был, если честно, убрал у тебя вот, те вот э, просто, ну, кофры. как кофры, да, и было прикольно. Не, ну может сделано тогда офигенно. Крылья, видишь, в крыльях у них тоже эти воздуховоды. Типа это М3. Ну Я прям, макси... красиво. Состояние прям, где... целочное. Да. Даня, тебе вопрос. Нет, ты поменял бы эту М3 это на Эрку? На... Нет. Нет? Так она на механике, все <клûт> как <клûт> ты, <клûт> ты хотел. Она и вообще не ебаная. Блин, придется запикать это. Спасибо, Владос. Да, Это стенд проект, пацаны. А тут, наверное, пнема какая-то еще нам поднимается. Бронированный, короче, 140-й. Я выше сейчас. Я только понимаю, где турбина, коллектор и генератор. В принципе, Ну и пайпы. Но пайпы сложно не заметить здесь. Дань, Дань. Дань, пускай можешь пускай. открыть, мы, чтобы подсняли? Ну, пацаны, вам объективно она идет. У вас тоже кепки. Такие сладенькие, да? Вот такой вот твой батя был, нет? А? Такой вот твой батя был, да. ты Именно такой, да? Это ж дурец, считается, нет. Не такой? Который после, который после не вошел. он его продал уже, да? Да, Наконец-то первая нормальная машина. на арку. <сч�> Но это по прикольнее нет такой зеленый вот цвет класс люк на всю крышу кстати вот, вот такой, вот да да чисто нам кататься по центру можно тоже Тут 3,2 мотор поставить. Ну, такое спальное место есть. буде весело. Нічого до школи я показувати не буду. Виходьте. Ні сюди. Чому? Ні? А дорослі, хочу на дорослі. Я вам кніт фор спіду. Власник Мустанга з Джон Вік. Джон Вік, будь ласка, підійдіть до Мустанга. you're really like А, помнишь, приезжал на... Да. Ну, это тоже красивая машина, <социкла> если честно.

Какой это сироп? Покажи. уже снимаю. Какой это сироп? пожалуйста. Я не знаю. Ну, как ты думаешь? Ну, подумай еще. Какой сироп. Надо я от не уходи. Это Джета. А, -а, -а, Раньше... Я раньше был... Нет, она на автомате. У нее раньше был кондиционер. Кондиционер. Потом времена стали хуже, а кондак убрали. цвет офигенный. <свист> Прямо как будто леденец. <свист> так, а ну разойдитесь, батя идет. <свист> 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 Просто М3 еще и в универсале сложно испортить.